предновогодней суете не забываем и о ремонтных делах. Уложили ребенка спать с бабушкой и выдвинулись с мужем на свидание в строительный магазин. Мне нужно было найти идеи и материалы для декора, ниш в стене на втором этаже и временное перекрытие выхода на крышу, пока не установим складную лестницу. Рассматривали несколько вариантов: рейки деревянные, рейки из пенопласта и пенопластовые плиты. По стоимости выгоднее всего пенопластовые плиты, но больше всего нам нравится вариант с деревянными рейками. Пришли мы за час до закрытия магазина. Вообще в это предновогоднее время приятно даже просто прогуляться по магазинчику, присмотреть подарки себе и родным. Я, например, выбирала подарки среди цветов и комнатных растений. Очень необычно и оригинально среди зимы дарить цветущий цветок, да еще и живой, в горшке. В итоге мы успели купить только деревянные рейки для рамки. Увидела в Фикс-прайсе идею для картины, но мне нужен совершенно другой размер, чтобы перекрыть провода в прихожей, поэтому буду делать такую картину сама.